Так, сегодня 31 октября, день Хэллоуина в Америке. Вот, в Чикаго сегодня очень ветрено. Погода unusual для сезона, потому что вот эти 2 последних дня были очень-очень теплые. В основном все ходили в футболках. А сегодня уже, с сегодняшнего дня будет уменьшение градусов, и, соответственно, будет похолодание небольшое, из-за этого очень сильный ветер. Сейчас пока это не ощущается, пока я записываю видео, потому что я хотела как раз заснять тот момент, чтобы вы увидели, насколько сильный ветер, да, но вот, к сожалению, сейчас он немножко успокоился, вот, но на самом деле ветер очень сильный, ночью было сегодня невозможно спать, вот. Так что, так, прохладненько. Но в том году, я помню, что 31 октября, 1 ноября я уже была в куртке и в шапке ходила. А вот сейчас, сегодня я ела баню, вчера я еще была в футболочке. Вот, так что я надеюсь, что это не скажется как-то мне благоприятно. Так, и вот я записываю вторую часть видео. Возможно, встану тот момент, когда будет ветер. Потому что как только я камеру спрячу, телефон, сильный ветер, невозможно идти. Как только я начинаю снимать, ветер успокаивается. Нет возможности вам показать, насколько сегодня ветер. Поверьте, мне очень сильный ветер. Это прямо аж сносит мне, это невозможно. Особенно это хорошо чувствуется на перекрестках. Здесь, конечно же, потише, потому что дома такие высокие. Вот она немножко защищает на открытых поверхностях сегодня. Но очень тяжело. Уже хочется быстрее вернуться домой, потому что устаешь бороться с ветром. Too much windy. Too much. I cannot going.